ми знаємо, що рашисти завдали ракетного удару вчора по промисловому об'єкту. І, пане Олександре, добрий день. Вас вітаємо. Доброго ранку. Скажіть, які масштаби руйнування вчорашнього ракетного обстрілу і чи є постраждалі? Ну, ситуація на нашому напрямку фронту зберігається дуже напряженою, але повністю контролюється військовими силами України. Орки ведут обстрелы из всех типов артиллерии, это РСЗО, и ствольной артиллерии, и танки, и минометы по всей линии соприкосновения, причем бьют очень часто по мирным селам. У нас вчера, к сожалению, 2-300 раненых гражданских, мужчина 1974 года, женщина 1938 года. Значит, они оба эвакуированы в 17-ю больницу города Криво Рога проведена женщине сложная операция на голове. Сейчас врачи борются за ее жизнь. Значит, также на нашем напрямке вооруженными силами Украины героически проведена серьезная контратака. Вчера об этом уже сообщили военные. Значит, и я уже об этом могу говорить. В принципе, значит, уничтожено, и это только подтверждено минимум 63 оккупанта, 19 единиц техники, в том числе новые танки Т-72, система РСЗО «Град», артиллерия, один самолет, Су-35 есть втраты у противника в вертолетах, то есть достаточно успешно. Но вчера вечером, как вы правильно сказали, Враг нанес несколько ракетных ударов в одну из промзон, приворога по промышленному предприятию. Разрушение очень серьезное. Всю ночь работали и до сих пор еще работают наши спасатели. Мы еще не спали вообще ни одной минуты этой ночью. То есть еще идет ликвидация последствий. А у двоє постраждалих це під час ракетного обстрілу по цьому підприємству. Ми правильно зрозуміли? Ні, ні. Двоє постраждалих, двоє постраждалих це в результаті обстрілу е, врагом мирних е, сіл на лінії заприкосновіння це Качубєївська громада. А постраждалих внаслідок ракетного обстрілу по промисловому цьому об'єкту підприємству немає. Чи звіратності сто 100% Ми нічого не можемо говорити, тому що ще йде ліквідація наслідків Кривий Ріг приїжав приїздило дуже багато людей, які були змушені виїхати з території, де ведуться активні бойові дії. Що зараз в місті з переселенцями? І чи не готується от в умовах того, що почались такі обстріли, евакуація людей з міста задля того, щоб уникнути людських жертв? И у нас есть уже опыт переселения южных районов города в северные районы города, Криворог, длиной 120 километров. Потому мы делали, уже делали внутреннюю эвакуацию, когда враг был очень близко к городу. Сегодня, благодаря доблести наших вооруженных сил, линия фронта отодвинута от города. Их нет уже на территории Криворожского района, Днепропетровской области, линия фронта около 50 километров от города, на территории Херсонской области. То есть орки добивать из таких традиционных систем типа РСЗО «Град» по нам уже не достают, но риски ракет, риски самолетов есть в любом городе Украины. Если необходимо будет проводить эвакуацию, мы ее будем проводить, тем более мы имеем опыт. По беженцам. В городе сейчас официально зарегистрированных 45 тысяч, но ну, реально около 60 тысяч беженцев. Из них большая часть это Херсонской области. Из Херсонской области люди туда эвакуируются как могут, потому что орки полностью заблокировали возможность выезда людей. Но у нас длина фронта больше 100 километров и люди эвакуируются там по тропинкам, по маленьким дорожкам, через броды, ну как могут бегут от этого их проклятого русского мира. Мы всех принимаем, оказываем медицинскую помощь, у нас подготовлены места в общежитиях, в школах, в садиках, расселяем, всех кормим бесплатно трехразовым питанием, то есть мы максимально оказываем помощь. Кто-то едет транзитом дальше. Ми допомагаємо у нас. Євакуаціонна поезда, но около 60 тисяч сейчас час в городі. Дякуємо, Олександра, за те, що допомагаєте внутрішньо переміщеним особам за те, що дбаєте про них. Ну і за інформацію, дякуємо за те, що озвучили одну з найулюбленіших рубрик наших глядачів втрати расистів. Дякуємо сила. Дякуємо Олександр Вілков.